Зараз з нами на зв'язку, колишній генеральний продюсер Радіовісті Юлія Литвиненко. Юля, день добрий, якщо він звичайно добрий. Да, Олександр. Е -е, Юля, ну насправді ми з тобою добре пам'ятаємо, як е, Паша приходив в редакцію Радіовісті, так і все це як це відбувалося. Досить яскраво це було, і напевно, так яскраво запам'ятається. Та? Але якщо говорити ну, про першу твою реакцію, і про м -м, ну, можливо якісь домисли, що це могло бути, чому так, чи є в тебе щось подібне. Ну, мне трудно сейчас будет говорить, потому что, конечно, тут какому горло, и мне у меня состояние шок, и я до сих пор не верю в то, что это случилось. И это и, и прекрасно знаешь, какой он оптимист, и жизнелюб, и острослов. И это просто преступление против всех нас. Это страшная трагедия, и сейчас говорить о, о нечности нет смысла, потому что эти люди, которые это совершили, это, это нетрудно назвать сейчас их а людьми. Я просто буду говорить о том, что мы. Вот э, когда совершают преступление против всех нас, мы просто понимаем, что это не просто вызов, это э, более утрата, это не война, это, это абсолютный проигрыш. И, конечно же, Пашка для меня всегда со своими этими волошковыми очамы, наукой абсолютно наш, наш белорусский партизан, как ты знаешь, так он себя называл. И мне, мне для меня это непоправимая утрата. Я думаю, как и для всех наших коллег, потому что это человек, который вообще задавал темп жизни, по, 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 который был таким оголенным нервом и, и, и нашей журналистской совестью, по, с которым мы советовались, и слова которого для нас очень много всегда значили. Потому что если Пашка говорил, то, то, то Пашка был абсолютно всегда прав. Поэтому, конечно, мне мне очень тяжело сейчас. Очень для меня это абсолютный шок. Юлія, хотілося б зрозуміти діяльність Павла останнім часом можливо знаменувалося чимось таким, що могло викликати бурхливу реакцію недоброзичливо налаштованих опонентів. Що могло власне, от на вашу думку, суб'єктивно, дуже суб'єктивну думку стати причиною цинічного вбивства? Мені здається, це така абсолютно глупость. Потому что в нашей стране, мне кажется, так Дух Свободы настолько сейчас востребован, и, и и правда так нужна, что он он был невероятно нужен сейчас, сейчас он был очень востребован, он был номер один сегодня в профессии. И не знаю, мне кажется, это, это в нашей стране. Не, он не мог быть лишним, он не мог быть чужим, и и бояться его тоже не следовало, потому что, я, как я уже сказала, по нему можно было сверять какие-то поступки свои. Он был таким индикатором для нас всех, и для власти, и для нас, для журналистов. Мне трудно сказать, чем нужно было вообще руководствоваться, чтобы, чтобы принять такое вообще решение и убить такого человека. Человека с огромной буквы, большого друга Украины, человека, который так самозабвенно любил Украину, но ну, я мне трудно сейчас говорить и вообще понять, как это вообще возможно было эм, покушаться на, на такого человека, который, который был примером абсолютно для всех нас. Юль, ну давай просто собі дозволимо зараз трохи емоцій, і просто дозволимо собі згадати. І ти, напевно, можеш згадати більше, тому що кілька місяців тому оновилася його ранкова програма. Так, до того був трохи інший формат, в якому він брав участь на радіо. І е, ти можеш згадати, як це було? От як ця людина реалізовувала ідеї, втілювала якісь теми, і взагалі як до того дійшло, що ну от він почав працювати на радіо? Я помню, що я дзвонила йому і цей тут ефір. А Паша человек, он абсолютно такой стыдствующий сиборит, как ты знаешь, он очень любил жизнь, он поздно ложился, рано вставал, рано вставать не любил, и поэтому ему было очень тяжело, но он согласился, потому что он любил профессию. И я ему говорила, Паша, ты, у тебя будет вообще другой, другой темп жизни, потому что ты будешь рано, рано просыпаться, ты, у тебя все изменится к лучшему. И, и, конечно, мне сейчас особенно трудно, как вы понимаете. И он как такой абсолютный бодро, он бодро. даже был период, когда он уехал и он не мог выйти в эфир, и он из, из, из самолета прилетал в студию, влетал, врывался, он был полон жизни и, и, и он просто кишил этим оптимизмом, но это невероятно и тот, кто его знает, это как-то абсолютно... при том, что мы же журналисты люди циничные, он особо чувствовал, особо переживал, особо сочувствовал, он умел делать так, как, как никто из нас в профессии. И, конечно, он задавал это настроение, он трактовал очень многие вещи людям так, что они чувствовали уважение к самим себе, к стране. Это, это невероятный человек, абсолютно оптимист, балагур. Все самое... Не потому что Пашки нет, я сейчас говорю, мне даже трудно, что Паша, Паша Шеремета убили. Это, это катастрофа просто для всех нас. Вот он такой был, и, конечно, он, он такими останется навсегда. И, конечно, как я сказала, эти голубые глаза, тот, кто знал, тот, кто лично общался, это просто проваливался, это абсолютно доверял этому человеку, потому что он был абсолютно а, бескорыстным добряком. Добряком. И... І великим чоловіком, а твічним журналістом юлія ясна річ, що прийшло ще дуже мало часу. Оговтатися від такого абсолютно неможливо. Але журналістські кола вони доволі тісні. І хотілося б дізнатися, чи вам можливо комусь із близьких ваших колег вже вдавалося зв'язатися з Оленою притулою керівнику української правди, адже саме її машина стала останнім місцем для Павла. Нет, я не разговаривала. Пока я не разговаривала с Аленой. Но зная, Алену, я представляю, какая это трагедия для нее. И мне почему-то сразу подумалось про, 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 про Пашину маму, про Пашину детей, потому что он совсем недавно летал на вещать э, детей. А, а мама была даже у нас в редакции, и мне буквально пару фраз мне удалось не обменяться. И, конечно, я высказала слова с восхищением, потому что это такое счастье быть мамой такого порядочного, замечательного. Доброго сына. И я сразу подумал об этих людях. И, конечно же, я хотел бы выразить свои слова соболезнования семьям, потому что это неисполнимая утрата, это боль, трагедия. И это невероятно, конечно. Спасибо, Юль, тебе за эту за реакцию и за эти спогады. Главным чином, Юля Литвиненко, что она нами на связку, бывший генеральный продюсер радиовести.